С начала 2023 года это уже 21-я авария. После полуночи 13 февраля в Назрани при столкновении двух автомобилей пострадал ребенок. Сейчас он находится в республиканской клинической больнице. Вместе с тем в медучреждении находится и пострадавшие еще в одном ДТП 11 февраля. На дороге Ачулуки-Карабулак водитель Фольксвагена врезался в Ниву. Конечно же, есть виды нарушения, которые дают нам эту статистику. Это и скорость, это несоблюдение очередности проездов, также сопутствующие нарушения неиспользования мер безопасности, так как они дают высокую тяжесть последствий стадии ДТП. И, конечно же, также тонированные стекла транспортных средств, которые дают нулевую видимость. Конечно же, вот эти все причины, которые способствуют ДТП, наши граждане не учитывают, нарушают правила дорожного движения, забывая о безопасности своей окружающих. А вот кадры еще одного ДТП, но уже в Сунжинском районе. Водитель ГАЗ-3262 допустил опрокидывание, вследствие чего двух пассажиров доставили в Сунжинскую ЦРБ. Если сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, то показатели ДТП почти одинаковые. Рост наблюдается в количестве пострадавших. От того, что творится на дорогах, негодуют и сами автолюбители, а потому призывают к сознательности лихачей. Ja, aber das war was der Glatze noch Bibe. Short little adat azar masnege. Şey muhulu. Dadu traham khalt short khalırdı çoğalıktır. Tar çan çoğuk dikatçakdadır. Kadim dal döşüm desadat sahark. Çoğu adır. Han mu boşan da çoğu olmuşmuş. Saçvasık bom персонаж çoğulur bulş babır. Только за неполные 2 месяца в регионе из-за автокатастроф пострадали 46 человек и 6 погибли. Несмотря на относительно небольшое количество населения, Ингушетия остается в лидерах по смертности на дорогах. Пренебрежение своей безопасностью вошло в привычку у многих нарушителей правил дорожного движения. Другим водителям, что они были поосторожнее и не гоняли. Потому что один раз меня чуть не сбили. Сегодня очень снежная погода. Хотелось бы, чтобы наши водители водили аккуратнее, смотрели по сторонам, уступали на пешеходах горожанам. Как часто вы замечаете ситуации такие казусные на дорогах? В Магасе реже, но в Назрани бывает довольно часто, потому что там более загруженные дороги. Что касается погоды, то в эти дни она преподносит неприятные сюрпризы для автолюбителей. С вечера воскресенья на дорогах республики образовался гололед и местами навис густой туман. Сотрудники ГИБДД призывают водителей в условиях плохой видимости соблюдать дистанцию и не превышать установленную скорость. Особое внимание уделять погодным условиям, на то, сколько резко меняется погода, каждый гражданин уже это знает. Буквально выходные прошли очень теплые, а вот сегодня мы наблюдаем такой у нас снег. Поэтому каждый участник дорожного движения должен понимать и оберегать себя и окружающих, водители соблюдать дистанцию, также обратить внимание на техническое состояние своего транспортного средства, пешеходам быть внимательными, пользоваться пешеходными переходами и в темное время суток использовать светоотражающие элементы. Для того, чтобы процесс дорожного движения был безопасный, каждый гражданин должен заботиться о своей жизни сам. Если вы все же попали в ДТП, нужно обратиться по номеру экстренной службы 112. Хавагагиева, Асхат Белакиев, Новости 24.